Разведчиками 93-й бригады, совместно с сотрудниками военной контрразведки было установлено место предположительного базирования ДРГ противника. За этим местом определенное время, долгое время велось наблюдение с целью установления лиц, которые возможно используют это место, ну а также их, скажем так дальнейшей разработки для того, чтобы притянуть туда ответственность. Соответственно, после этого длительного времени, когда начали возвращаться местные жители сюда на места, была угроза их, скажем так, или попадания в, в зону действия этой ДРГ, или же подрыва на возможном месте заминирования места базерной. Потом было, было принято решение разминировать этот скажем так, то место базирования, так как оно было предварительно заминировано на растяжке. Ну и, соответственно, в ходе предварительного осмотра там выявлены личные вещи э, нестомонных лиц, определенные там взрывчатые вещества и боеприпасы, которые, возможно, бы использованы для противоправной деятельности. Угу. Вот. Ноу-хау ДНР. Крючок. Ставят крючки, очень тяжело заметить. Подрыв может быть образом, когда мешок снимается с места, там на растяжке, выскакивает чека, выдергивается чека из гранаты и происходит подрыв. Так, да, я покриваю мостов. Десь запас. Опа, ось документи понадобимо. Чевина бурого кольору. Ярко вираженим сам канабіс. Якщо він видавався в 72-му році, да, це, це віска зросла. Тут, мабуть, також фотографії можна було легко відірвати. Бачите, ну, да, на фотографії майже нема відміток. Люба там застарезна фотографія, також особа ідентифікується як місцевий мешканець з місцевою пропискою. Да. Да. Сейчас мы на это место, значит, предварительно саперы поработали, они сняли растяжку. То есть мы сейчас осмотрим это место, что там находится. То есть. И все, вот это вот уже проинформированные следящие органы и будет передано для проведения дос досудебного расследования. Mm -hmm. So. <laughs>